Так что не всегда Америка так, видимо, круто жила. В 2001 году это началось, у них более-менее начала подниматься экономика. А мне кажется, что он сделал взрыв в экономике. А хотела еще добавить, короче, там ты рассказываешь, что я вожу автомобиль и что ко мне приехал инструктор Сергей на машине, у которого была педалька. Для тормоза ну как инструктор кстати. миллион пипеток мне написала валя все и в Украине есть вам больше скажу у инструктора который учит водить машину во всем мире есть такая педалька даже две этот тормоз и газ а у моего водителя только газ был вы думаете я не знаю чешу я эту новость я эту информацию сообщила для тех, кто захочет к этому Сергею обратиться, чтобы они понимали, что это не такси из-за угла приехало, а инструктор с нормальной машиной. Вы думаете, я не знаю, какая машина у инструктора должна быть? Ты нас не удивила, пишет. А я, блядь, хотела вас удивить, что у него педалька стоит. Девки, ну вы, блядь, пиздец. Честно, аж года ты иногда. Я бы одна, все написали не получается. После каждого моего слова нужно объяснять, к чему я это сказала. Накинула, девки. Пробачьте. Нормальные. Я в курсе, девки, не переживайте. Я в курсе, что у инструктора есть педалька. Одна, а еще лучше две. Что, Стивен? Окей. Ты мне загадал себе очень вкусные тортильи. Сенс. Yes. Очень хороший ресторан. Знаете, всегда кажется, что надо шукать хороший ресторан далеко від дома. Не всегда пренебрегали этим мексиканским. Тут есть индийский, мексиканский и японский. І вони близько-близько коло нашого дому. А ми живемо в такому затішє, не в центрі, а в затіш'є. І Нам все казало, що треба поїхати десь більше ну, до центру, бо там будуть хороші ресторани. А це казалось під нашим боком, що індійські рядочком, офігідне, якщо ми хочемо індійської кухні, ми йдемо туди, ось у рядах через стінку. Якщо ми хочемо мексиканські, ми приїжджаємо сюди. самое дружелюбное, время заканчивается, самый дружелюбный обслуживающий персонал и очень вкусно готовят. Если мы хотим суши или японской еды, вот туда, через стенку, другой японский ресторан, антики, строгие, черные. Вот. А еще через стенку европейский магазин, ну, ну куда я приезжаю, купить сало, хлеба купить. Так что все лучше у нас оказалось пидбоком. Ну, равно девки думаем переезжать. Не потому что м -м, тут не нравится. Тут нравится. Ну, Стивена работа меняется. Хоть он и дома работает, но ему нужно было... Ну, это отдельная тема для разговора. Всем пока. До новых встреч. Валя трошки выпившая. Всех люблю. А еще девочки побачила э, такой маленький видеоролик в ТикТоке. Мужчина, ну это, не снимает, делает такой обзор. Ну, пусть квартиру это в Америке, апартменты. И она очень старая, эта квартира. 1973 года. Э, в чем прикол, что сохранилась ну, кухня, э, холодильник, микроволновка, это посудомойка. И это вся техника 73 -го года. И, и ну, она еды, показывает обзор, и она до сих пор рабочая, и она сенсорная, и ну, это в шоке, что в 73 году я тогда еще не родилась. Блять, я маленько ходила в 75-м году, да, через, когда там я ходить начала, в 76-м, 7-м, да? защитники Советского Союза. И о том, что туалетной бумаги не было. пластиковых стаканах не было. Не было. А еще сейчас этого лейтенанта Колумба. 70 там тоже какие -то там год. Восьмой, седьмой, шестой, четвертый. Ну, всякие года вот эти вот. А у них пластиковые стаканы. А у них молоко, молоко в этих... Ну, в таких паках. Насколько, цей Советский Союз был отсталый, блять, все ракеты строили, и сейчас вот Россия, блять, все ракеты строят, все она на, на вооружение. Бабки спрашивают, у тебя пенсия, блять, хуевая. Она говорит, я довольна Путиным, но же не знает, что у меня пенсия, хуевая. Но я понимаю, что не все так думают, но это тоже показатель. Сори, Стивен, меня попёрла. Из маргарита, understand? Вот. Так что, да, вот почему Америка считается такой, ну, продвинутой. Мы сейчас, конечно, другая. Сейчас Европа классно живет, наши украинцы приехал, тут тоже фукают, пукают. пукают. Не все нравится. Потому что цивилизация уже к нам дошла, а мы более смекалистые, понимаете? А мы не расслабленные. Американцы уже расслабляются. Стабильная зарплата, то все конечно, есть такие семьи, которые выживают, которым тяжело. Да, ну, как бы, не обобщаю. Я говорю, что я бачу, что я думаю. Может, я неправильно думаю. Я Чек, Окей, девки, все, пока. я уже вот, тут это, политику начала задевать. Не буду. Всем пока, до новых встреч. Это вполне нормальный, ну такой хороший чек. Для такой еды. Ну когда много мяса, много алкоголя, апатайзер, ну который нам не понравился, окей. Это Not очень классный пункт. Not a good appetizer. Not good, да. Ну, короче, это нормальный чек. Вот такая съемка. На отак от, от на 38 долларов. Зараз поріжу, поріжу на кусочки. Такі праціони я заморожу. М'ясо для денчика. Очень большой кусок. Ну, надовго хвата. У такі стівен бере вже не перший раз. Я їх не їла ни разу, але, ну, мабуть, вони хороші. Такі дамплекси. він їх тоже на обід собі. Чи жаре, чи варе, чи що він діла, я не знаю. Но, ну, наверное, Це для валюшки. Воно таке дешеве, але воно в кофі офігенне. І крем типа Беліса. Ну очень вкусно. Отак от утром в кофі я добавляю там собі. Короче, добре. Потом мої my favorite, файварителене. Вид всех болезней Тайленол. Потом второй раз беру вот эту барамуди рыбу. Дуже нравится. Беру на завтрак себе кусочек в, в этот вара кидаю. И белка мне хватает, выстачает до, до вечера. Вот эта рыба барамунди. Барамунди называется. Очень классная. И дальше накупила... А нет, еще это Ось такий бульйон. Ось я показую, що я Это концентрированный бульйон, типа Галіни бланки. Я от записую ті типу паліни бланки. Його розводиш в водички, він такий, ну, зрозуміло, що не натуральне, але воно, воно такий приближено к натуральному, дуже вкусне бульйон. І далі купила посилочки в Україну. Не люблю це показувати. Ви обсираєте, ну ладно, вже покажу. Купила була такой шоколад. Ми вже брали, він поганий, ну Просто мені он не зайшов, а вообще класний. Потом этот швейцарский шоколад конфетки офігенні, Мы их кожен рік берем. Каждый год їх привозять з Костка, і Каждый год я беру. і дані, дуже вкусні. Це развела, щоб відправити в Україну. отпала этикетка такие такие короче вкусненькие они потом здоровая коробка ой такая замура на девке здоровая коробка печенья киркланд америка ну а что я замаряк я должна прислать тяжело падла ну ничего Ничего, я знаю, что ты эти вкусные, вот эти, вот эти печеньки вкусные. Ничего страшного, заплатим. И потом вот такую шоколадку. Это, по-моему, швейцарский Табле... Таб... таблерон. Это швейцарский шоколад, но я знаю, что он в Украине тоже популярный и такие дорогенькие, А я вышлю, а что мне? А что мне? Сейчас напишут. И вот такие вот все. Родичам чем шкарпетки. Все, вся распаковка.